पहले तो आप सभी का मैं भी स्वागत करता हूँ। Я также всех вас хочу поприветствовать. Меня поприветствовали. Почему бы мне не поприветствовать всех вас? И я уже раньше говорил, и сейчас скажу, что точно так же, как здесь вас сейчас приветствуем мы. Такое же приветствие, а может быть даже больше, большего масштаба, ожидает вас какой-то день в обители Господа. Мы также говорили о том, что прийти сюда — это все равно, что прийти домой, вернуться в духовный мир. Прийти в храм Искон — это не меньше, чем в обитель Господа. Не меньше. Вся слава Шриле Прабхупаде. Вся слава Шри Кришне Чайтанья Махапрабху. Все началось даже не с Шрилы Прабхупады. Мы говорим, конечно, если бы не Прабхупада, тогда бы. Что бы тогда? Все верно. Был бы этот храм, если бы не Прабхупада. Не было бы этого мандира, не было бы этого храма, и вас бы не было. Вы бы, конечно, были бы, но в каком-то другом месте, не здесь. Где-то вы все равно были бы. Итак, то, что здесь есть этот храм, появился этот храм, и что все вы здесь собрались. Причина этому — Шрила Прабхупада. किंतु ये सब प्रभुपाद ने प्रारंभ किया, केवल प्रारंभ ही किया प्रभुपाद वैसे। Шрила Прабхупада все это начал. Он только начал, но это не закончено. Он начал ягью, можем так сказать. किंतु इसके प्रारंभ कर्ता, प्रारंभ को शब्द को रखते हैं। Если говорить и объяснить от слова «основатель», то Гауранга Махапрабху и Нитьянанда Прабху изначально основатели этого движения. И вместе с ними вся их команда, включая Гора Бхактавринда. То есть преданные — это большая команда. Все преданные. Панчататва тогда считается полной, когда к этому добавляется Гора Бхактавринда, те, которые были тогда, и те, которые сейчас, то есть вы часть этой команды. Панчататва и Гаура Бхактавринда. अजानुलंबित भुजौ कनकावदातो संकीर्तनैक पितरो कमलायताक्षो विश्वंभरो द्विजवरो युगधर्म पालो वंदे जगत प्रियकरो करुणावतारो। तो दो प्रमुख है। Из этой команды двое, самые главные. Есть Панчататва, есть Гора Бхактавринда. Но лидерами этой команды являются Гауранга и Нитьянанда. Как здесь говорится в этой мантре, шлоки Чайтанья Чаритамрита. Они вдвоем являются отцами этого движения сознания Кришны. Гауранга и Нитьянанда Прабху, которые никто иные, как Шри Кришна и Баларама. А до этого еще они были Рама и Лакшмана в Трета-югу. फिर कहना होता है, कहा भी है, आज हम
Наротам Дас Тхакур Авирхав Тити Махотсава. Сегодня стоит заметить день явления Нароттам Дас Тхакура. Наротам Дас Вы Тхакур. наверняка все слышали имя Нароттам Даса, который был учеником Локаната Дас Госвами. Локанат Дас Госвами, я-то Локанат с вами, но тут, конечно, сравнить трудно. Но что делать? Итак, Джива Госвами, Локанат Дас дал ему посвящение, а Джива Госвами дал ему титул Тхакур. नरोत्तम दास ठाकुर के तो उनका आज आविर्भाव. Сегодня день его явления. समझते हैं Понимаете это слово Авирбхава? ये सब इतना प्रचलित शब्द नहीं Это не होता очень हिंदी भाषा में. частое слово в хинди сейчас. ओके बर्थडे. Да, понимаете. День рождения. तो आज के या तो जो श्री कृष्ण चैतन्य महाप्रभु और नित्यानंद प्रभु ने इस हरे कृष्ण आंदोलन की स्थापना की. Так Шри Кришна Чайтанья и Нитьянанда Прабху пришли и сделали Дхарма Санстапана, восстановили принципы Дхармы. Для этого века Кали Харинам Санкиртан является Юга Дхармой. इसके संस्थापक प्रभुपाद संस्थापक आचार्य हुए. И Шрила Прабхупада भगवान स्वयं в этом процессе धर्म Дхарма Санстапака был Санстапака Ачарьи, основателем Ачарьи. Хотя все началось с Чайтаньи Махапрабху. अपने धाम में अपने प्रकट लीला में और क्या करते हैं श्री कृष्ण चैतन्य Господь Чайтанья в своих проявленных лилах, और नित्यानंद प्रभु а также Нитьянанда Прабху и Панчатат и Гаура Бхакта सभी ने मिलके вместе क्या कहा जाए गोलोकेर प्रेम धन принесли богатство Галоки संकीर्तन का वितरण किए и распространили его повсюду в этом мире. गोरा अवतार हरे कृष्ण नाम गौर करिला प्रचार. राधा भाव में श्री कृष्ण चैतन्य महाप्रभु राधा भाव में Шри Кришна Чайтанья Махапрабху, हुए थे. наполнившись महिमा Рада Бхавы, कीदृशः монастыря Шримати Радхарани, जानना चाहते हैं. пришел в этот мир. Он хотел понять ее ये чувства. उनके प्राकट्य का एक पर्सनल प्राइवेट निजी कारण था. Это была его личной причиной для того, чтобы прийти в этот мир. चरितामृत में उल्लेख हुआ В Читанье Чаритамрите описываются эти भगवान внешние и внутренние причины явления Господа. द्युति सुवलितम नवमी कृष्ण स्वरूपम. चैतन्य महाप्रभु कैसे रहे राधा भाव И там говорится, что Чайтанья Махапрабху आइटम находился в состоянии монастыря Шримати Радхарани, Радха Бхава. Бхава, что это? Бхава, это что-то, что мы можем увидеть. Ее не увидишь глазами, но ее можно реализовать или понять. ये भक्ति भाव है. Другими словами, это Бхакти Бхава. भक्ति का भाव तो Самая высшая стадия ही प्रकट करती है. Бхакти Бхава или сознание Кришны проявлено в Шримати Радхарани. महाभावा ठाकुरानी. Шримати Радхарани, Махабхава ठाकुरानी, повелительница Махабхавы. उस भाव का आस्वादन И Господь Чайтанья Махапрабху пришел в этот мир для того, чтобы насладиться этой бхавой и чтобы распространить ее всем. Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рам. ये भी मधुर है. इस माधुर्य का चैतन्य महाप्रभु वितरण किए सर्वत्र. Эту сладость Чайтанья Махапрабху распространял повсюду. इंडिया में किए कहो भारत. По всей Индии. Индия — это неподходящее слово. 500 лет назад такого слова, как Индия, даже не существовало.
Наша страна называется Бхарата, भूमि है। Бхарата Бхуми. ऐसे एक व्यक्ति Один человек, कभी-कभी कहता я же говорил об этом, एक व्यक्ति अपना उनको भाषण देना था, человеку нужно было представиться. स्वयं ही उन्होंने अपना Перед परिचय тем, दिया, как तो उन्होंने कहा дать कि речь, он I представился. Так, я am not Indian, не индиец, भारतीय हूँ। я житель Бхараты. आप समझे? I'm not Indian. मैं कौन हूँ? Так вот он представился, भारतीय हूँ। что я не индиец, я житель Бхараты. Indian business. तो श्री कृष्ण चैतन्य महाप्रभु ने तो हरिनाम का वितरण И вот Чайтанья Махапрабху распространял भारतवर्ष में किया, по всей Бхаратаварше Харинаму, दक्षिण भारत, पूर्व भारत, начиная с Южной Индии, बंगाल, Восточная Индия, and then finally वृंदावन तक в आए, конце концов пришел на झारखंड, север, जंगल во से Вриндаван, आगे, проходя через Джарханд. या जंगल में मंगल करते हुए जहाँ पर उन्होंने, ये उद्देश्य होगा नहीं होगा, लेकिन ऐसा अपनी भागवतता का प्रदर्शन किया है। И где бы Чайтанья Махапрабху не оказывался, पशु पक्षियों все को видели его божественную природу. उन्होंने नचाया। И это приводило в такое состояние всех живых существ, что они начинали танцевать. नरोत्तम दास ठाकुर, Кто автор этого баджана? Нароттам Дас или кто? Лочан Дас Такур. तो पशु पक्षियों को उन्होंने संकीर्तन Здесь говорится, что даже птицы и звери принимали участие в санкиртане, танцуя и воспевая. Конечно, животные это делали на земле, а птицы в небе как-то выражали свой танец. Но они были частью этой санкиртаны. И не одна-две, а бесчисленное количество их слетелось. Так же, как миллионы птиц было в небе, и миллионы животных сбежались на эту санкиртану Чайтаньи Махапрабху. В прямом смысле они повторяли Харе Кришна. और जब वे गा रहे थे और साथ में नाच रहे थे, и вот когда они так пели Харе Кришна и танцевали, они не были больше животными в тот момент или птицами. В этот момент они стали даже больше, чем человеческие существа. Они стали полностью сознающими Кришну живыми существами. Это то, как увидел их Чайтанья Махапрабху. А еще он увидел, что тигр и олень шли вместе, плечо к плечу. Разве такое бывает в этом мире? Но они больше не принадлежали этому миру. Олень и тигр или лев шли вместе. А мангуст и с кем мангуст не дружит? Со змеей. Они тоже вместе подружились. Вот такие чудеса были. Не было малейшей тени зависти или страха. То, что в наше время происходит, в Америке, например, это побило все рекорды.
किस प्रकार से премьер-министр कानून этой बना रहे страны हैं और издает такие सारे законы, निर्णय ले रहे हैं, принимает full of такие hatred, директивы, full которые of полны envy, зависти, ईर्ष्या और द्वेष और नफरत और ненависти. अमेरिका फर्स्ट, Америка номер один во всем мире. ही तो वह Нет ऐसे пределов их ложного эго. Ага. जगत में और वे भी पशु Это вот то, что в этом мире происходит. ईर्ष्या द्वेष को छोड़ के भय А को здесь छोड़ के даже वीत животные राग भय क्रोध забыли про свою зависть и про свой страх. वीत छोड़कर Об этом также в Бхагавадгите говорится. Витарага, Бха, Кродха. फिर चैतन्य महाप्रभु ने ये भी देखा То, что нужно оставить. И вот то, что увидел Чайтанья Махапрабху, हिरन और когда он увидел, शेर जो что साथ साथ में चल रहे тигр थे तो идет с оленем бок о आगे бок, चलकर एक समय он увидел, что एक они दूसरे को шли आलिंगन दे रहे थे и начали обнимать друг друга. वांछा कल्पतरु यस्य कृपा आलिंगन दे रहे थे इतना ही नहीं И не только обнимались, चुंबन но и चुंबन भी начали करते целовать друг друга, лизать. किसिंग ईच अदर और ये दृश्य जब चैतन्य महाप्रभु ने देखा Когда это увидел Чайтанья Махапрабху, तो चैतन्य महाप्रभु जोर जोर से पुकारने он वृंदावन громко धाम के, закричал: "Вриндаван धाम वृंदावन की धाम जय!" के। वैसे वे वृंदावन के रास्ते में थे। He was Он on the был way, на пути во Вриндаван. the way to वृंदावन। वृंदावन में पहुंचे नहीं थे, Он еще किंतु только был на пути туда. वहाँ पशु पक्षियों को जिस भाव में उन्होंने देखा, Но уже здесь, увидев और वे एक зверей и दूसरों के птиц в साथ такой जैसे व्यवहार бхаве, कर в रहे таком थे, состоянии, दीन का चल रहा था। когда он увидел такой चैतन्य महाप्रभु любовный ने обмен कहा, друг "This с is другом, वृंदावन। Чайтанья Махапрабху сказал: вот это и есть This is- Вриндаван. यही तो वृंदावन है। इनके भाव देखो, इनका भक्ति भी देखो, Посмотрите उनके их состояние दूसरे के साथ сознания, व्यवहार их देखो। бхакти, их взаимообмен. रियली। तो ये मैं कह भी रहा था। इसी के साथ चैतन्य महाप्रभु ने अपनी भगवत्ता का Итак, प्रदर्शन Господь किया। Чайтанья भगवत्ता, являлся божественной भगवत्ता, природой, समझ где бы он ни оказывался. लो? Supreme personality of Godhead. Все осознавали, Godhead что он की верховная Godhood личность. नेस, इसको भगवत्ता कहते हैं, भगवत्ता, Это называется Бхагаватта. Бхагаватта. भगवान होना, भगवत्ता का प्रदर्शन हुआ कि नहीं? इस संसार का कोई व्यक्ति ऐसा परिवर्तन कर सकता है क्या? Может ли кто-то в этом мире And it was like a явить такие crash чудеса, course, हाँ? чтобы ये नहीं कि बहुत साधना के ऊपर животные начали танцевать и петь? И это не так, सिद्ध हो что गए, साधना सिद्ध, спустя какое-то многое количество лет сидхи, садханы. जाते जाते चलते Нет, चलते Господь просто шел и по пути इतने महाप्रभु ने попутно कुछ ही являл मिनटों такие में और less чудеса. than घंटे के अंदर За какие-то इतने считанные महाप्रभु секунды इस प्रकार की в сознании Quantum живых существ, revolution таких in как consciousness. птицы и звери, произошла такая ऐसी революция. घटना न तो घटी है इस ब्रह्मांड में पहले कभी घटी थी, न В этой तो вселенной никогда в прошлом не было न такого. भविष्य И в जिसको будущем, कहते हैं ऐसा как говорят, не было ни в прошлом, и в प्रसंग будущем था। никогда не повторится. पशुओं को भूल जाओ, Забудьте यदि животных. हम मनुष्यों को रोहिणी की जनता को Если бы мы смогли उनमें कुछ परिवर्तन ला सकते हैं, человеческих существ здесь, в तो вашем районе वो भी Рахини, बहादुरी कुछ कम नहीं है, हाँ? трансформировать так, और ऐसे प्रयास और सफल प्रयास या हो रहे हैं। конечно же, мы успешно это делаем здесь тоже. रोहिणी की इतनी सारी जनता Столько много людей вашего района, जो पशुवत ही है आजकल के जन, трансформируется из, можно сказать, द्विपाद पशु, शास्त्र में कहा द्विपाद, существования двуногих पशु तो животных. चतुष्पाद होते हैं, फोर लेगेड, लेकिन Конечно, животные обычно на 4 ногах бегают, मनुष्य कैसे पशु है?
А люди, द्विपाद какие животные, если их назвать можно животными? Двуногие. फिर होते हैं पशु पैर तो दो होते हैं लेकिन У них, конечно, две ноги, но они запрыгивают на машину и оказываются на 4 колесах и бегают так же, как бегают на 4 ногах, лапах животные. Они научились из двуногих в 4 колесах превращаться. Но это не меняет их анимализма. Есть много разных измов, и один из них — анимализм, животное существование или животное состояние сознания. И вот движением Искон, включая вашим храмом, прилагаются усилия, успешные усилия, трансформации таких существ, настоящих человеческих. На самом деле это все делает сам Чайтанья Махапрабху. Сделав нас всех инструментами, в первую очередь его святейшество Гопал Кришна Махараджа, который передал вам это наследие, эту ответственность. Но в любом случае, кто бы это ни делал, все это зависит в конечном итоге от милости Чайтаньи Махапрабху. Вы в экстазе? नंद के घर वैसे आनंद भी एक भगवान का नाम है. Ананда — это одно из имен Господа. एक आनंद भी है, एक अनुभव भी है. Есть Ананда, то, что мы называем бхавой, состоянием нашего сознания, но есть и одно из имен Господа — Ананда. आनंद है, इसीलिए कहा है नंद के घर आनंद भयो. नंद के घर कौन भयो? आनंद भयो. मतलब नंद के घर में कौन означает, что नंद नंदन в доме Нанда Бабы появился Ананда, то есть Нандананда, Кришна. Вот его в этом баджане называют Ананда, Ананда Байо. Появился Ананда. Не только его имя Ананда, но также все, что бы он ни делал, приносит Ананду всем живым существам. И само его существование полно Ананды, Сачитананда Виграха. Если мы спросим вас, вы как дела? Да, мы счастливы. И за это мы должны всегда благодарить наших Рада-Мадав. Нас много личностей Бога. У вас вот Рада-Мадава. कुछ दिन पहले मैं कह रहा था, well, not only West, but everywhere. The God, well, God exists, God doesn't exist, लेकिन God को बीच में लाते तो है. Бог есть, Бога нет. На Западе говорят, Бога нет. Или он есть, или его нет. Всякие по-разному говорят, но все говорят Бог. Все упоминают о Боге. И я прокомментировал это так. Они не знают ничего о Боге. Прабхупада тоже это говорит, что люди говорят, что Бог велик, но чем Он велик, об этом уже им неизвестно. Они знают, что Он велик, но насколько Он велик и за что Он велик, это им неизвестно. И они даже не знают, как Его звать, поэтому называют Его Богом. Людям неизвестно Его имя, поэтому используют слово «Бог». Его форма им неизвестна и не видна. Они не знают, как Он выглядит. Поэтому они говорят, что
Бог есть, или गॉड наоборот, नहीं нет है, Бога. गॉड नहीं है, गॉड नहीं है. Нет Бога, нет Бога, нет Бога. कोई व्यक्ति तो कहता है लेकिन उसको Кто-то ऐसा говорит так, कहलवाने वाले तो भगवान ही но होते हैं. именно Бхагаван समझ побуждает गए, его कहलवाने говорить वाले. так. कोई कह रहा है लेकिन उसको कहलवाने वाला Говорит, что कौन нет होते हैं? Бога. Кто его побуждает भगवान ही говорить होते так? हैं. Сам सर्व कारण Господь. कारणम. Причина всех причин. कोई व्यक्ति आए Один пришел в гости к अपने своему मित्र другу, को मिलने के लिए. उन्होंने बेल बजाई. постучался в дверь, घर में बच्चे पहले दौड़ते हैं и द्वार खोलने वगैरह के लिए. раньше द्वार дети खोला. бежали к двери, и тут в этот раз Is your father ребенок here? прибежал, сын, तुम्हारे पिताश्री и है. человек तो спросил, बच्चे ने कहा папа дома? देख के आता हूँ, ребенок, देख के आता हूँ. Сейчас посмотрю. तो फाइनली बच्चा जब पिताश्री को ढूंढा घर में. Сын бежит к отцу, в какую-то комнату, that friend. а вот пришел आपको твой मिलना चाहते. друг, Oh, that friend. дяденька. А вот этот друг мой. पिताश्री उनको नहीं मिलना चाहते थे. И папе не तो хотелось बच्चे с ним को उन्होंने встречаться. कहा, Он сказал उनको बता दो ребенку, कि मैं यहाँ скажи ему, नहीं हूँ. что меня तो нету बच्चा дома. दौड़ के, he's back at the door. Так сын तो побежал क्या к कहते? двери My father said. и сказал, папа сказал, What did he say? He's not here. что сказал папа? Что его нет дома. मेरे पिताजी ने कहा कि मैं यहाँ Папа сказал, что नहीं меня हूँ. нет дома, что его нет дома. तो दुनिया में जो लोग Вот так же и здесь с God этими does not людьми exist, God does not нет exist. Бога, ये они जो говорят. आइडिया है, Сама ये эта देने वाला идея, भी она у भगवान них है. не сама по себе. तो Господь माया को माध्यम बनाते हैं. укрепляет их в этом तो сознании बेचारे через या दुनिया Майю. के जो आस्तिक लोग हैं, भगवान Поэтому एग्जिस्ट ऐसा атеисты, जानने वाले भी या स्वीकार करने वाले भी है, लेकिन ज्यादा ज्ञान नहीं होता. которые, может быть, даже и знают согласно с тем, что Бог есть, но они не знают ничего о Нем. उनके называют भगवान ब्रह्म है, वो सर्वत्र है, Что Он везде есть, что Он निर्गुण है, повсюду, निराकार है. что Он ниракар, ниргун, तो यहाँ तो देखिए कितने आकार है, कितने रूप без है. качеств, без формы. Посмотрите, сколько вокруг जय श्री форм, राम. и все полно качеств. रामचंद्र भगवान के एक चंद्र हो गए रामचंद्र. कृष्ण चंद्र भगवान के. Но мы знаем, что Он चंद्र Рамачандра, भगवान Кришна के. Чандра, Чайтанья Чандра और Бхагаван. वैसे कितने भगवान के कितने रूप है, Сколько कितने разных रूप है. форм Господа. Very good. Бесконечно. अद्वैतम अच्युतम अनादि अनंत रूपम. Вот They подтверждение all шастры. exist И все они существуют simultaneously and eternally. одновременно एक и ही вечно. साथ वे सभी के सभी होते हैं, थे, है और रहेंगे. Они были, есть и будут. Deary. So, especially Sri Krishna Chaitanya Mahaprabhu और उनकी टीम कहो, गौर भक्त वृंद, И Чайтанья Махапрабху, उनके पार्षद, его उनके последователи, associates, его спутники, वो सारे मिलके कृष्ण वर्णम विशा कृष्णम приходят в संगोपांगास्त्र этот पार्षदम век यज्ञै вместе. संकीर्तन प्रायैर यजंती सुमेधसा. अंग उपांग ऐसे उनके एसोसिएट्स Здесь सारे говорится मिलके Анга, Упанга, его разные части, его संसार разные को спутники приходят в этот мир вместе с Господом. भगवान के संबंध में, गॉड के संबंध में भी, गॉड गॉड हम कह रहे थे, इतना सारा Понятие अधिक ज्ञान Господь входит много उपलब्ध что, कराए в том числе его कृष्ण спутники. चैतन्य महाप्रभु एंड И उनके вот एसोसिएट्स по милости मिलके Господа мы имеем это знание. बड़ा विस्तार पूर्वक Очень подробное In и depth. полное, इसमें गहराई глубокое और знание.
जो पहले कभी नहीं हुआ था। То, чего раньше людям तो चैतन्य не было известно. and उनके associates, Чайтанья Махапрабху six Goswamis of и его Vrindavan, спутники, six такие как 6 Goswamis Госвами of Вриндавана, and there are so many others also. и последующие Rai ачарьи. Ramanand, या रामानंद महाप्रभु का और रामानंद राय का जो संवाद हुआ Диалог между के तट पर, Чайтаньей Махапрабху и Рамананда Раем उसमें на берегу Годавари. तो ये सारी बातें तो चैतन्य महाप्रभु को कहनी चाहिए थी, लेकिन Открывает такие глубины चैतन्य знаний. महाप्रभु कहलवाए Чайтанья Махапрабху किनसे? сам это रामानंद राय мог से। сказать, но он побудил Рамананду और ऐसे Рая ही рассказать बातों का все эти वहाँ истины. उल्लेख हुआ है, И они были записаны позднее. बड़ी रहस्यमयी और रसमयी Эти истины исполнены таинства и расы. छठ गोस्वामी के उपरांत और भी जो उनके एसोसिएट्स थे चैतन्य महाप्रभु, नेक्स्ट जनरेशन И में после 6 Госвами, следующим поколением बर्थडे है, Вайшнава, спутников Чайтаньи Махапрабху, आविर्भाव तिथि महोत्सव है। कौन? नरोत्तम были दास ठाकुर के Вайшнава, одним из которых является Нароттам Дас Такур. सनातन रघु जगो श्री जीव गोपाल कौ, दो को साथ में कहा В этой мантре 6 Госвами वंदे их रूप упоминают парами. रूप На это सनातन указывает окончание «ау». एक हो गए, एक по नहीं двое. हुए, मतलब Рупа वही Санатана, तीन, दोनों को साथ में वंदे रूप सनातन रघु जगो Рагу Юго. रघु युगो, दो रघु Это означает, что два Рагунатха, उनको साथ में कहा। कौन से दो парой रघु? называют. Кто эти два? रघुनाथ दास गोस्वामी, Один Рагунат Дас रघुनाथ Госвами, भट्ट गोस्वामी, второй Рагунат Бхатта दो Госвами. और दो चार हुए, कौन बच गए? Так, 4 мы जीव перечислили. गोपाल को, Затем जीव Шри गोस्वामी Джива और गोपाल Гопала भट्ट Кау. गोस्वामी। Джива Госвами и Гопал Бхатта Госвами. गोस्वामी के उपरांत ये 6 आचार्य हुए उनके Так, उपरांत, 6 और ачарьев सेकंड были. जनरेशन इनफैक्ट Это आचार्य त्रय होते हैं, 3 было आचार्य। первым поколением после Чайтаньи Махапрабху, учеников और Чайтаньи उसमें से Махапрабху. А एक за ними नरोत्तम दास ठाकुर, были दूसरे трое. है Нароттам Дас Такур, श्यामानंद पंडित, Шамананда और तीसरे Пандит है श्रीनिवास и आचार्य। Шринивас Ачарья. ये तीनों के तीनों वैसे Их называют Трая Ачарья. जीव गोस्वामी के शिक्षा डिसाइपल, Они были शिक्षा डिसाइपल। Шикша учениками Шилы Джива Госвами, ये गौड़ी वैष्णव परंपरा को आगे बढ़ाया और которые उन्होंने продолжили और इतना सारा Гауди Вайшнава वाङ्मय Парампару ग्रंथों की रचना की и составили और रस भरा, множество या स्पेशली священных писаний, जिनका बर्थडे है, исполненных उनका расы. जन्म हुआ था И вот сегодня это день явления खेचुरी Нароттам Дас Такура, который появился в этом мире. Кечури Грам. पुत्र थे, लेकिन इनमें अभी पूरा चरित्र तो नहीं कहेंगे। तो Мы можем, बचपन में ही не можем многое упомянуть о गौरांग его नित्यानंद биографии, की गाथा कथा श्रवण अध्ययन но он с детства слушал Катху Нитянанди, читание Махапрабху. इतने आकृष्ट हुए और इतने आसक्त भी हुए И был очарован चैतन्य этими महाप्रभु героями ये भी कैसे उनके आंदोलन के साथ, तो и их движением. उन्होंने घर И чтобы присоединиться к их движению, वृंदावन के लिए प्रस्थान он किए। оставил дом и отправился во Вриндаван. वृंदावन में आकर उन्होंने वास किया। Добравшись до Вриндавана, он поселился ऐसा रूप गोस्वामी की во Врадже, उपदेशामृत следуя में наставлению Рупа Госвами. Браджи उपदेश का Тишта. सार क्या है? ब्रजे Суть तिष्ठन, एक तो वृंदावन में наставлений रहना चाहिए शरीर के साथ यथा Рупа संभव, Госвами говорит, यदि संभव है तो शरीर के साथ, что если это तो возможно, कम से कम मेंटली нужно поселиться во Вриндаване, но если это невозможно मन физически, को वृंदावन में रखना चाहिए। тогда нужно умом жить во Вриндаване. तो वैसे ये
ये मंदिर भी वृंदावन है. Таким образом, этот ваш храм, это тоже Вриндаван. यदि आप फुल टाइम मंदिर में नहीं रह सकते हो, Если вы не можете शरीर को नहीं रख सकते, तो कम से कम क्या жить в करना храме चाहिए? физически, मन full time, по крайней мере, आपका ваш ум должен находиться प्रदर्शन здесь. कर सकता है. Вы मंदिर можете की यह в уме обходить कर храм, सकता है. посещать храм. यहाँ Это रह тоже सकता будет है. Враджатиштха. ऐसा रूप गोस्वामी का आदेश है. Таково наставление Рупы Госвами. और वृंदावन में रहकर ब्रजे तिष्ठन И вот так, живя во Вриндаване, अनुगामी बने. нужно стать анугами, последователями. किनके? Чьими जो последователями? अनुरागी है. Последователями тех, वृंदावन кто के जो стали अनुरागी анураги. भक्त, अनुरागी, Те, кто имеют उनके спонтанную क्या привязанность к Вриндавану. अनुगामी बने. Мы должны стать समझते हो? их последователями. जो अनुरागी है. Анугами, последователями राग тех, кто уже анураги. या यह राग मतलब या राग या भाव, माधुर्य राग, माधुर्य रस, माधुर्य भाव, माधुर्य भक्ति, माधुर्य Разные है, वात्सल्य है. формы этой раги или Сакья, бхавы, рас, мадхурья, бхав. ватсалья, сакья. का जो अनुगमन करते हैं वृंदावन के भक्त, उनके हमें И вот те, кто या अनुरागी следует за है, этими, उनका अनुगमन हमें Вайшнав, करना за этими चाहिए. हरि हरि. жителями Вриндавана мы Чайтанья становимся Махапрабху, их последователями. स्वयं प्रस्थान करने के पहले, И Чайтанья Махапрабху, संसार से स्वधामोपगत अपने धाम जाने के पहले прежде чем एक отправиться समय в свою обитель, खेचुरी ग्राम की ओर मुड़े और देखते हुए зашел दूर से देख Кетури Грам, чтобы посмотреть это место. И вдруг он закричал: «Наратам! Наратам!» तो पता नहीं चल रहा था क्या? Преданные, которые сопровождали Махапрабху, они удивлялись, кого он कौन है зовет. ये, क्या है यार? What is this? नरोत्तम, नरोत्तम. तो बाद में भक्त समझे कि चैतन्य महाप्रभु Но позже они was поняли, predicting что Чайтанья Махапрабху предсказывал खेचुरी ग्राम में явление великого नरोत्तम प्रकट होने वाला преданного है. по имени Наратам, который появится, должен был появиться в этом месте Кетури Граме. छोटी सी और कुछ एक दो बात बताते हैं. Мы вкратце आप упоминаем биографию этого Вайшнава. पूरी रात या 7 दिन 7 रात तो नहीं रह पाओगे, ना तो मैं रह पाऊंगा. Потому что तो нам не चैतन्य хватит महाप्रभु क्या करते हैं? 7 дней, и никто не сможет 7 дней Кришна сидеть и Прем. слушать, чтобы рассказать всю славу Наратамдаса. वे डिपॉजिट करते हैं. Итак, Чайтанья Махапрабху किनके साथ? поместил на хранение पद्मावती Кришна नामक Прему, रिवर या कому नदी он के отдал तट ее पर ही на хранение ग्राम है. реке, तो वो भगवान которая ने कहा, протекает в Кетури Граме. Река называется Hey, Падмавати. तो जो rivers Так Чайтанья उनका Махапрабху भी form обратился होता है. к реке. Эй, जल की Падмавати. धाराएं तो होती, जल होता ही है. Конечно, उनका река, अपना अपना обычно एक ее form форма होता है, это रूप होता है. Вода, но गंगा, в सरस्वती, случае जमुना, these are personalities. с этой ситуацией личность этой реки предстала перед Чайтаньей Махапрабху. Privately, confidentially. И между ними ये प्रेम रखो, произошел कृष्ण प्रेम обмен. रखो. ओके, रखूंगी तो Возьми вот эту फिर Кришну आगे क्या Прему. करना है? Сказал Чайтанья जब भी Махапрабху. नरोत्तम Хорошо, प्रकट я होगा, возьму, и что мне с ней делать? तो ये सारा प्रेम Когда появится Наратам, दे देना. передай ему от меня всю эту прему. अब मुझे कैसे पता चलेगा कि Как я कौन सा नरोत्तम узнаю, है кто из них Наратам здесь? जिसको Столько मुझे многие ये появляются. प्रेम देना है. Кому я должна चैतन्य передать महाप्रभु ने эту прему? कहा, जब वो На पहली это Чайтанья बार Махапрабху ответил. तुम्हारे जल में प्रवेश Когда он करेगा, первый раз войдет в твои воды, स्पर्श करेगा, प्रवेश करेगा, коснется उसी के твоей साथ воды, तुम्हें बाढ़ आएगी. There will be твои воды huge выйдут из flooded. берегов, произойдет наводнение. समझ जाना कि that person, Так ты वो поймешь, व्यक्ति कौन है? что именно этот नरोत्तम है. उसको человек देना है. Наратам, и ему передашь это. तो फिर ऐसा ही हुआ है. И так и произошло. उसका तो this is all exchanges on another level या स्तर पर. Конечно, эти вещи происходят на другом уровне, तो चैतन्य невидимом महाप्रभु нам. ने नरोत्तम दास ठाकुर के प्राकट्य की
Итак, Чайтанья Махапрабху сам предсказал появление в будущем Нароттама Даса. И не только он предсказал, но и оставил для него Кришна Прему, прежде чем отправиться в свою обитель на Галоку. Нароттам Дас Тхакур баде хи преми бхакта. И Нароттам Дас стал обладателем этой премы, или лучше сказать, Чайтанья Махапрабху сделал его таким. И поэтому его зовут Нароттам, лучший из людей. Противоположность большинству людей, которые являются нарадхамами, низшими из людей. Особенно те, которые поют вот так. Я уже забыл слова этой песни, но вот что-то так. Харе Кришна, Харе Рама. हम लोग भी वैसे ही है ऐसा. И мы такие же, мы не намного лучше. 50 лет назад, до того, как присоединиться к движению. Харе Рама, Харе Кришна. Мы смотрели это кино, которое только-только выпустили. Болливуд, и мы... बम्बई का ब्रह्मचारी था मैं. तो हमको देखते ही लोग я увидел, घर में दौड़ते. Я уже стал брамачари в Бомбее. И люди, увидев нас, завидев нас, запускали граммофоны, пластинки эти включали. Знаете, что такое граммофон? Пластинка. His master's voice. И с этой пластинки извлекает через иголку этот граммофон. И они включали на полную катушку при виде нас, чтобы мы тоже услышали. Вот они, даммарудам. Что бы это ни означало. Итак, индийцы не знали и не хотели знать, кто такие Харе Кришна, что они серьезные, преданные Господа, что они следуют всем принципам. Поэтому они надсмехались, не понимали, или даже обвиняли преданных в том, что они американские шпионы. Мы говорили, да, мы CIS, Chaitanya Intelligence Agency. Но не американские, а Чайтанья Махапрабху. Sweet meat. You know that word? Знаете такое слово английское? Sweet meat. Sweet meat. Сладости. मतलब क्या? Означает मतलब क्या? मिठाई. मिठाई का сладости. Sweet meat. ऐसा अंग्रेज शब्द है. Такое английское слово. Newspaper वगैरह में छपते но когда они печатали это слово ये लोग sweet в газетах, meat sweet, भी खाते हैं. запятая, meat. आप समझ रहे हैं? То есть сладости и мясо. Sweet meat एक one word. Есть одно слово sweet meat, что означает только сладости. Но когда они печатали в газетах это слово sweet, запятая, meat खाते हैं. Вот чем они питаются. Why am I saying all this? Почему я это все говорю? तो नरोत्तम दास ठाकुर ने भी जो उनको प्रेम प्राप्त हुआ, Нароттам Дас Такур получил прему वितरण किए और от Чайтаньи Махапрабху, и он ее тоже распространял. उन्होंने कई सारे गीत या भजनों की И रचना он оставил множество произведений в форме баджанов, दो भजन संग्रह प्रसिद्ध है. и два из которых очень एक है прославлены. उनोज, Один, кто знает, प्रार्थना नामक एक प्रसिद्ध то есть книга उनका под названием भजन «Прартхана», संग्रह है. और दूसरा है собрание этих баджанов. А Бхакти. второе собрание называется प्रेम भक्ति चंद्रिका. Према Бхакти Чандрика.
तो इन दो भजन संग्रहों में Вот в этих двух сборниках, की भाषा, песенниках की भाषा, सब можно найти всю прему, расу, рагануга, бхакти के वचनों से в форме слов. भरे पड़े हैं ये दो ग्रंथ, ये भजन संग्रह, और ये संपत्ति है, दिस वेल्थ. Это несметное богатство. गौर किशोर दास बाबा जी, नाम सुने हो? Гора Кишор Дас Бабаджи, один из наших ачарьев. तो क्या हो सकता है, पब्लिक में भी पूछते हैं, anyone here interested in self-realization? Обращаясь кто к публике, кто к Anyone? индивидуальности. Yes, one. Кому-то, आपको नहीं पूछते थे वो. кто интересуется самореализацией. If you are really interested, Так он обращался и затем отвечал: если вы действительно хотите продвинуться в этом вопросе, लेकिन आपके पास कोई चवन्नी अठन्नी है. Есть у вас чавани или атани? आप समझते हो? Знаете, что такое чавани, атани? Это эпоха. चवन्नी क्या होती है? Таких монет уже ушла. Чавани это называют 4 आना. 4 анны. 16 आने का 1 रुपया होता था. 16 анна это 1 рупия. 8 आना अठन्नी. Атана это. यदि आपके पास अठन्नी है, तो वो कहते हैं गौर किशोर दास बाबा जी, आप खरीद लो. Подразделение рупии. दो भजन если у вас संग्रह есть को खरीद लो. вот столько денег, купите And it is guaranteed. вот эти 2 произведения Нароттам Дас Такура. Это вам гарантирует उन भावों को हृदयंगम यदि करोगे तो изменение вашего сердца. Вы осознаете себя и Бога. तो ऐसे नरोत्तम दास ठाकुर, तो प्रभुपाद, हम जो इस्कॉन में कई सारे вот такое наследие оставил Нароттам Дас Такур. И Шрила Прабхупада संसार भर में нам передал это. जो भजन गाए जाते हैं И в उसमें से Исконе, когда अधिकतर мы भजन поем баджаны, в основном это баджаны नरोत्तम दास ठाकुर. Нароттама Дас Такура. राधा कृष्ण प्राण मोर जुगल किशोर. So that one, I like that. Sri Guru Charana Padma Kevala Bhakti Sadama. ये उन्हीं की रचना है. Это произведение Нароттам Дас Такура. Их очень много. या तो भक्ति विनोद ठाकुर के भजन है. Мы в Исконе поем либо баджаны Бхактивинод Такура, либо Нароттам Дас Такура. Несколько баджанов Лачан Дас Такура, но в основном большинство баджанов это Нароттам Дас Такура. 500 वर्ष पूर्व इसकी रचना हुई, которые составлены были 500 лет назад. Шрила Прабхупада सारे विश्व भर में प्रचार प्रसार किए. И Шрила Прабхупада, проповедуя, распространил это по всему миру, नरोत्तम दास ठाकुर को भी विश्व प्रसिद्ध बनाया, сделав Нароттам Дас Такура известным во всем мире. विश्व प्रसिद्ध हो गए. नहीं पता नहीं, लेकिन कल कुंभ मेले से समाचार प्राप्त हुआ है. Вчера я узнал новость с Кумбхамелы. वो अखाड़े चलते अखाड़े, तो अखाड़े के Там कई सारे अखाड़े, वहाँ उनकी कोई бывают कॉन्फ्रेंस या बैठक как это, конференции थी. этих तो उन्होंने махантов, घोषणा की, которые провозгласили, श्रील प्रभुपाद, उन्होंने तो विश्व गुरु कहा. Шрила Прабхупада, они сказали, Шрила Прабхупада, Вишвагуру. प्रभुपाद की ऐसी मान्यता. उन्होंने एक रेजोल्यूशन पास किया. Вот такое они, कल такую резолюцию लेके издали. बड़े-बड़े संत महात्मा या महामंडलेश्वर В собрании Махатма Сант Мандалешвар अनाउंसमेंट было объявлено и провозглашено. और ऐसी पदवी अब तक
что Шрила Прабхупада — это Вишвагуру или Джагадгуру. И это первый в истории ачарья, который был достоин такого титула. Он, конечно же, был и до их этого постановления Джагадгуру, Гуру Вселенной, но вот на их уровне тоже это было принято на Кумбхамеле. Вся слава преданным вашего храма Искон Рохини.